Привет, друзья, кто еще не спит. Сегодня будет сказка в прямом эфире. Кто захочет, посмотрит в записи. Сказка из моей книги, «Сказки Южного моря». И это будет сказка из раздела «Антикризисные сказки». Она называется «Ветер перемен». Почему-то я почувствовала, что сейчас именно эту сказку про кризис, про перемены, будет важно ее сейчас прочитать. Кому-то она нужна сейчас, чтобы услышать. Я так чувствую. И предисловие важное к этой сказке. Почти всегда кризис – это про перемены, которые происходят с нами или которых мы страшимся. И кризисы, и перемены касаются любой сферы нашей жизни. Иногда это все происходит внутри, иногда это все происходит в работе, в личной жизни, просто в наших отношениях с миром, в наших отношениях со здоровьем, с собой, с чем угодно. Итак, ветер перемен. Сказочная притча. В далекой прекрасной вселенной был обычай. Каждый в свое время выбирал себе путеводителя, мудрого человека, который помогал найти новые смыслы жизни, открыть новые горизонты. К замку такого чудесного человека, а точнее чудесной женщины, мудрой, ведь это была красивая, улыбающаяся женщина, подошли две путницы. Одна была весела, шла легкой поступью, уголки губ подрагивали, готовясь улыбнуться. Вторая была уставшей. Она шла тяжело, одежда ее была потрепана, хотя обе были сильны и молоды, и в их глазах светился ум. «Что привело вас ко мне?» – спросила мудрая. «Ветер перемен», – ответила первая. «А тебя?» «Меня тоже», — ответила вторая. Помощница мудрой спросила: «Как же так? Одна из вас полна сил и свежа, как утренняя роса, а вторая измучена и потрепана, будто путь ее пролегал через все пустыни и скалы мира. Неужели вас привел к нам один и тот же проводник?» «Да». «Ветер перемен привел вас сюда?» «Да, так и есть», — сказала мудро. У них был один проводник, ветер перемен, но пути были разные и разное отношение к переменам. «Как ты встретила ветер перемен?» – спросила мудро у Талы, улыбчивой и свежей. «Я встретила его, как лед встречает солнце. Я стала меняться. Я стала меняться, при этом оставаясь собой. Ветер перемен вел меня через города и пустыни, через моря и горы. Иногда я хотела остановиться. Я встречала людей и чувствовала, что нам есть что сказать друг другу. Мы держались друг за друга крепко, и ветер перемен отступал. А потом, когда все важные слова были сказаны, и каждому приходила пора отправляться своей дорогой, ветер возвращался. Я была рада ветру перемен. Я знала, что путь будет долгим. И знала, куда хочу прийти. Я сладко спала и готовила прочную обувь. Я оставляла все лишнее и брала с собой только самое важное. Сумка на моем плече была легка, а одежда воздушной. Ветер поднимал меня, как пушинку, и нес вперед, в будущее, к мудрости и счастью. «Каким же был твой путь?» – спросила мудрая у второй путницы. Я хотела взять с собой все свое прошлое, все свои сокровища, все свои думы, но ветер перемен не хотел помогать мне, и весь этот груз я несла сама. Я не обрадовалась переменам. Я очень хотела, чтобы всегда все было одинаково, ведь вдруг будет хуже, чем раньше. Жаль, что твой путь был таким непростым, но наверняка он научил тебя чему-то. Да. Теперь я знаю, что мир всегда меняется. Меняться и идти дальше – это не значит оставить что-то важное. Это значит приобрести новое и сохранить самое важное.
и так еще больше стать собой. Если в вашей жизни случился кризис, сбой или ветер перемен, я желаю вам принять то, что происходит. Не бороться, а принять. Когда мы принимаем, мы можем влиять на то, что происходит. Не отрицайте то, что происходит, не сопротивляйтесь тому, что происходит. Принимайте и работайте себе на благо. Помогайте переменам, нужным переменам свершиться. Помогайте себе сбыться. Пусть кризисы обходят вас стороной, а если и случаются, то будут мягкими и быстро приводят вас к лучшей новой жизни. Хороших выходных и доброй ночи. Берегите себя.